Ассаламу алейкум варахматуллаху баракатух. Вот сегодня хочу поговорить немножко о таком заболевании, которое, к сожалению, сейчас часто встречается, увеличилось, значит, это заболеваемость этим. Это туберкулез, заразное такое заболевание, да. Оно характеризуется образованием, очаги образуются в различных органах, очаги воспалительные. Но чаще всего в легочной ткани. Мы сейчас про легочные именно, про туберкулез легких поговорим. И чтобы человек заболел, в организм должна попасть микобактерия туберкулеза, да. Но этого недостаточно. Нужно еще ослабление иммунной системы. Вот так как только сильно иммунная система ослабнет, то эта туберкулезная палочка Коха, она и начинает размножаться и вызывает болезнь. И те, кто подцепили микобактерию, например, люди, подцепили, да, от больного, можно заразиться. У кого слабый иммунитет, из 100, где-то 5 человек, 5 из 100, они могут сразу даже заболеть туберкулезом. А сейчас именно людей, у которых ослабленный иммунитет, тем более на нервной почве, их больше становится. В связи с этой пандемии, нагнетанием этой всей обстановки нервозной. Поэтому очень много людей с кашлями разными, кашляющих с различные неясные этиологии, которые даже и не знают. А симптомы такие, значит, человек вдруг начинает быстро утомляться, слабость у него появляется, отсутствует аппетит, да, снижается. И начинается эта потеря веса. До 5, до 10 килограмм человек может даже просто так в месяц потерять. Потливость бывает по ночам. И появляется потом одышка при небольших нагрузках. Повышается температура какая бывает? Где-то 37, 37,5 вот такая. И уже дальше кашель, там мокрота выделяется, и уже хуже, там с крови, там специфические симптомы, там блеск в глазах и так далее, похудение. Это все такие симптомы. И а почему он травами лечится, туберкулез, да, травотерапия там, лечится он травами, траволечением он лечится. Но вся беда в том, что он почему плохо лечится, потому что эта туберкулезная палочка, Коха, она содержит эту оболочку, которая делает недосягаемым эти вещества растительного происхождения. И поэтому так упорно и трудно его это лечить. Но, к счастью, есть от этого панацея, как говорится, есть. И это тоже медопродукт, но уже то, что когда нету пчел, приходит эта восковая моль, да, восковая моль и куколки, ее личинки, в частности, которые фермент циразу содержат в себе, да. И этот фермент, он способен расщепить эти палочки, именно их оболочку палочек Коха. И потом уже, если настойку ее принимать определенную продолжительность времени, а потом уже начать это траволечение. И вслед за этим очень эффективно можно это пролечить. Ну, еще кое-что там надо, кое-какие нюансы есть. В общем, можно избавиться от этой напасти, иншаллах. И сейчас я, в частности, могу показать, как я делаю эти настойки понемножку. И какая именно трава лучше всего и сильнее всего борется уже добивает, как говорится, эту напасть. Так, собственно, выглядят эти личинки восковой моли. Я их подхожу к кулику, там собираю, значит, сколько мне надо. И периодически я их настаиваю, делаю настоечку. Сейчас я их буду пинцетиком собирать и сюда помещу, в эту бутылочку. И настаю на 40%
Значит, спирт нужен разбавленный, либо водка 40% у нас. Так, значит, сейчас я славлю в бутылочку и их залью. Вот такую бутыль я готовлю, значит. Здесь, значит, 10 граммов червей берется. И буду я это заливать 40% спиртом, значит, в количестве 100 мл. 1 к 10 из расчета. Вот сейчас я их залью. Если нет весов, это будет примерно 1 десертная ложка. Вот таких крупных, хороших, вот таких вот червей должно быть. Личинок, вот этой восковой моли. Еще спор идет, значит, экскременты ее лучше или сами вот эти личинки. Что эффективнее? Ну, неплохо и того, и другого добавить. Я иногда так и делаю. Экскрементов и личинок туда прям запихиваю в эту бутыль. Сейчас залью я вот, значит, ее. Вот сейчас, в принципе, и будем и заливать. Вот теперь я это буду заливать все это дело 100 миллилитрами спирта. Вот заливаем. Сорокопроцентная. 40% должен быть. То есть спирт я разбавила. У меня был 70%, я его дистиллированной водой и в холодильнике хранила. Вот. Видите, что получается? Вот это мы, значит, теперь крышкой закроем. Да. И будем это хранить в темном месте. Периодически будем встряхивать, да, раз, два, 3 дня. Будем это мы хранить в темном месте около 2 месяцев. И вот такая вот настойка. И там по схеме уже надо ее употреблять. Там разные, от 15 капель до чайной ложки 3 раза в день. Там схема есть определенная, в общем, как употреблять. И вот потом вдогонку уже эти травы нужно употреблять по схеме какое-то определенное количество. Потом иммунитет поднимется, а сами вот эти палочки, они потеряют свою оболочку, палочки Коха туберкулезные, и уже можно будет добить это травой. Сейчас я скажу, какую я траву предпочитаю, что самое сильное. Самое лучшее – это пармелия. Пармелия или исландский мох. Вот он настаивается в водяной бане настаивается. Вот он любые кашли непроходящие есть, он убирает. Но вот туберкулез нужно вот оболочку сперва убрать. И потом и сама настойка, в принципе, лечебная. Но еще и вот это вот, да. И вообще очень даже хорошо будет. И, иншаллах, люди поправляются. И так можно фактически хронические бронхиты тоже лечить, так как у нее много свойств целебных, да, знаете, много. Она иммунитет повышает, на сердечно-сосудистую систему благоприятно. Бронхолегочные заболевания тоже очень хорошо лечатся. Ну вот я вот с этой травой, все у меня такая своя схема, и вылечивается это, иншаллах. Вот, на сегодня у меня все. Всем здоровья и всего самого наилучшего. Еще хочу добавить, что в режим питания при туберкулезе необходимо включать горчицу, хрен. А именно нужно соленое сало, да, вот кому можно это употреблять. А мусульманское население должно, значит, употреблять курдюк с горчицей и с хреном. А также перетертую черную редьку нужно сделать. Перетереть ее 1 к 1. Черная редька с медом. Вот это тоже нужно включать в рацион. Прямо перед едой за полчаса вот это вот все дело нужно употреблять. И рыбий жир. И рыбий жир с солью пить прям надо. По 1 столовой ложке 3 раза в день. И обтирать грудь вот этим вот рыбьим жиром по 1 столовой ложке 3 раза в день. И делать ингаляции надо еще. Делать ингаляции. Ингаляции это сосновые, бывают почки. Вот. Сосновыми почками прям накрыться и делать периодически ингаляции. Кроме того, что вот сейчас я все покажу, вот это нужно делать.
Вот. Хрен нужно включать. Вот. Перец, уксус, хрен, вот это у вас должно быть. Вот. Хорошее, если ест кто мясо, хорошее мясо надо. Вот. Питание должно быть. Хорошее питание. Кумыс надо пить, хороший. Вот. Молоко верблюжье, то есть, извиняюсь, лошадиное. Сила должна быть, сила. Вот. И вот это вот лечение. И, иншаллах, будет хорошо.